Две вивозы под диваном, торт размазанный в углу. Я проснулся утром рано, в коридоре на полу. Что стряслось, убей, не знаю, будто конь по лбу легнул. И с тревогой вспоминаю, где вчера я отдохнул. Взглядом по полу сквозь слезы бродит мой подбитый глаз. И, уткнувшись в торт с мимозой, все припомнил он за раз. Это ж день 8 марта, я его всю зиму ждал. Ну и в творческом азарте, видно, малость перебрал. Я ж с ответственных позиций отношусь к своей жене. Как же тут без репетиций подготовить праздник мне? И в канун его весенний исключительно чуть-чуть, только лишь для вдохновения я пол-литра взял на грудь. Рыбка в банке золотая, с рыбкой чокаюсь я вновь. Что загадывал, не знаю, только пил я за любовь. А потом в подъезде пылка вальс с соседкой кружил. Вместе с новою бутылкой сердце хлопец предложил. Говорил, что нету краша ее бюста в кимоно. Мол, объем и массу вашу уважаю я давно. Я, мол, тоже за искусство, изо всех последних сил. Может, спьяну в своих чувствах я слегка переборщил. Я обнял ее с улыбкой, но нарвался на скандал. Ох, не то, наверное, рыбки я желание загадал. Помню, муж ее зверюга драл меня за воротник. Помню, как в сугробе с другом мы устроили пикник. А теперь мои недуги душу мучают с утра. Ну на кой я без супруги репетировал вчера? Глаз прикрывшись под рубаху, режь тонко колбасу. Вместе с тапками в зубах ей копией в постель несу. На пупке кухонный фартук, я с фингалом, но побрит. Может, в честь 8 марта мужа грешного простит. Может, в честь 8 марта мужа грешного простит.